Ребята, всем привет! Вы на канале ProRider. С вами Алекса, Килька и Даня. Я жив. Приехал менять масло и пружину из Воронежа. Воронеж, привет! Серега? Да я не знаю, что тут даже комментировать. Пошлите! Следы уже тут. Преступления. Даже, наверное, хорошо то, что мы это на следующий день делаем, потому что грязь уже застыла. Сейчас вы увидите, что происходило в Чулково. И вот он, победитель ЕУ «Кошмар». Это мое невезучее место, когда здесь 120 пролетаешь. Вот сейчас бы сухую погоду, да? Даня! А техника, пишу мне. А это третий круг? Какой круг еду? Там немножко испачкался. Третий, да. Зацепа нет. ЕУ «Кошмар», давай! Давай! Так, вот здесь я пойду пешочком, ну его нафиг. Вот раз, я уже раз окупал, кстати. Это было классно. Осторожно, пропускаем. Спасибо большое. Пропускаем. Осторожно. Отходим, пропускаем. Да много она дает. Пропускаем, осторожно. Пропускаем. Спасибо большое. Пропуск, осторожно. Приезжайте в Чулково, это весело. Чулково, это классно. А здесь можно купить колеса за 10 тысяч. Я жив. Это, если что, колесо после автомойки. Оно еще керхером было помыто. В целом, оно еще живо. Ребят, на самом деле колеса не отказали. Они все проехали. Райдеры тоже все целы. Здесь мы можем увидеть заводскую гидроизоляцию, разъемы вот эти вот в этом месте. Видите? Заизолированных батарей. Здесь. Ну и пробежимся по слабым местам. Сначала мы будем сейчас все это отмывать. После таких гонок, ребят, сразу лучше всего разбирайте колеса, потому что вот эта грязь, она еще вот такая вот, но еще бы пару дней и было бы еще сложнее. Так, вот у нас здесь сам аморт. Сейчас тоже это все будем чистить. Ребят, колесо еще после мойки вчера. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Что ж, Паттонс после Чулкова. Суммарно у нас 160-170 километров пробег, плюс еще, Дань, дашь комментарий по поводу сальника заводского? Сальник заводской. Смазки очень мало, по крайней мере, у Сергея с той стороны было вообще не было смазки практически. Очень сухо, страгивание плохое, нужно смазывать. Поэтому по возможности лучше всего, ребят, смазывать сальники. Расскажу, почему я сразу не поменяла пружину. Потому что мы бы разобрали колесо, мы бы поменяли бы масло, смазали бы сальники. И потом на следующий день нам пришлось бы снова разбирать колесо. Поэтому мы решили то, что мы уже будем менять пружину с прогрессивной 62 на 58 линейку мне, а Сереге на вместо 62 прогрессивной на 62 линейку. Чуть попозже расскажем, почему. Сейчас пока что мы забираем аморт. Аморт, кстати, вот можно сказать, что полностью защищен. Это все легко оттирается. И ветеран для такой вот грязи, наверное, самый живучий, согласен? Да. Так, небольшой лайфхак, как откручивать аморт. Я обычно ногой придавливаю. Следы преступления еще присутствуют. Да, меня спереди помыли, а сзади нет. Все, дальше уже будет легко. Ключик на 32, можно гаечным ключом. Отлично, что вот ты приехал и сейчас вот поможешь этим всем заняться. Мы затошим колеса и уже можно снова выезжать в лес. Да, сразу в Ромашково поедем сегодня уже. В Ромашково сегодня, да, снег. Да, погода стала еще лучше. Самое то. Серега уже педальки намывает. Классно то, что мало всяких разных отверстий в батарейке. В батарейке. Нет вот этих вот штучек много, да? Их мало, чтобы можно было быстрее отмыть колесо. Я думаю, что мы себе тоже купим портативную мойку, потому что наша старая мойка была не наша личная, поэтому мы себе купим тоже. И будем... Еще у тебя, я смотрю, за какое-то средство, да? Соответственно, заводской амортизатор отмыли от грязи, открутили и страгивание. Сергей говорил, что у него еще нормально, более-менее. Ничего страшного. Даня сейчас сделает так, что ходить будет конечно, все будет, как да. по маслу. Что по маслу? Нормально? Да, обычное заводское, не сильно грязное еще. Кстати, давай по поводу масла пробежимся. Заводское масло, то, что ветеран советует, оно более, я так поняла, вязкое. Да, масло 7,5 В обычно с завода льют, если я не ошибаюсь. Да, что-то такое. Соответственно, обычная замена это 5 В масло. Кому нужно, чтобы подвеска работала побыстрее и веселее, те 2,5 заливают. То есть вам, соответственно, 2,5. Да, нам надо, чтобы побыстрее, повеселее работало, поэтому 2,5. В принципе, не такой уж и большой набор получается, да, у нас. Шприц, смазочка, Ключик основной на 16. ключик, поменьше ключик. Канцелярский нож, он тоже нужен, да, здесь? Да, это почистить резьбу. Колечки будем вытаскивать? Да, конечно, одно уже вытаскивали, Угу. поэтому второе тоже. В целом, по поводу замены масла можно поменять сразу, можно поменять на 1500 километров, можно потом и позже поменять. У меня вот знакомые вообще на 4000 километров меняли, но для того, чтобы с амортами все было хорошо, ты советуешь пораньше, да? Ну, лучше, да, где-то от 1000 до 2 хотя бы поменять, потому что в первое время много стружки, с башингов, с пружины. И можно заметить, что масло немножко блеск имеет металлический. Не знаю, может, свет не так падает. Давай со вспышечкой покажу. Вот так будет видно. Вот. Видно немножечко, да? Да.
Мгм. Осадок еще оседает, снизу там будет вообще весело. Жалко, что тар непрозрачный. Ты когда-нибудь встречал такой ветеран с такой работой? Такое бывало, да. Бывало, да? Весело, конечно. Там мусорка упала. Очень страшно. Так. Так, сейчас пока. Тряпочки. Так, протираем морд. Внутри также все еще остается масло. Оно там внутри, во внутренней камере. Когда сниму пружину, оно еще сольется. Потом пока что поставлю его вот так. Так, здесь что у нас? Сейчас, секунду. Твои комментарии? Так, мои комментарии. Видно, что здесь сухо, что здесь маски не было. Конкретнее будет, когда сниму пыльник. Можно это сделать ручками. Можно вот этой монтажкой. На пыльнике с маски. Ну, буквально кот наплакал. Это тяжело даже назвать смазкой. Внутри также все абсолютно сухо. Поэтому и было плохое страгивание. Да? Ну, Мгм. грязи нет. Реально грязи нет, да? Да. Да, еще внутрь попробуем. Так, посмотреть. Да, реально все внутри. Хорошо, прям классно. Вот за что мне, ребят, нравится ветеран, за его простоту и то, что он надежный. Даже вот в таких вот боевых условиях, можно сказать, это была гонка выжившего героя, то не все так плохо, как кажется изначально. Обычно резиночку снимают, потому что считается, что это лишний элемент, который ухудшает страгивание. То есть он, по сути, должен быть как сдерживающий фактор для того, чтобы масло не утекло, если сальник потечет. Но эта резинка обычно остается без смазки, потому что на сальнике есть, допустим, оборотки под смазку, а на резинке нет. И она вот ухудшает страгивание. А смысла в ней мало, потому что здесь есть как минимум сальник, также еще и пыльник, и резинка просто лишняя. Понятно. Аккуратненько поддеваем. Вот так достаем. То самое колечко. Да, то самое колечко. Так, что у нас здесь? Ребята, смотрите, Даня будет летом в Москве, и у него уже есть опыт в замене масла, в обслуживании этого всего, поэтому вы можете обращаться к Дане, он вам поможет. Кто с руками дружит, может сделать это, в принципе, все и самостоятельно. Да, в самом здесь ничего сложного. По сути, любой справится. Инструмент особый, разве что ключ на 16 нужен. Так. Жалко, конечно, то, что была такая погода у нас, но надеемся, что в следующем этапе будет солнышко. Несмотря на это, в Чулково приехало много новичков. Ребят, вы большие молодцы. Да и вообще все, в принципе, кто приехали, большие молодцы. Не побоялись в таких вот условиях Так, это пока отставляем. кататься и получать Удовольствие. удовольствие от грязи, да. Так, что у нас далее? У меня есть подпиленный ключ на 16 миллиметров. Мгм. То есть он сточенный, чтобы подлезал между витками. Так. Все равно чуток туговато. Можно будет еще подпилить его. Как-то так. Далее откручиваем аморт. Так. Отлично. О, будет там комедия. Он просто в гряземес не поехал. Видишь, мы Да. поэтому такие серьезные. Так. Впрочем, вот эту шайбу нельзя терять. Лучше ее сразу надеть. Ладно, в целом. Так.
Так, и здесь будет очень важный момент. Вот эту штучку нельзя потерять. Это влияет на регулировку здесь, получается, компрессии либо отскока. Так. Немножко брызнуло, ничего. Вот заводская пружина. Видно, что витки идут так, и здесь вот резко появляется прогрессия. Как мне почему-то кажется, что ветераны пытались сделать обратную прогрессию. Но не получилось. Но, возможно, она работает не так, как надо. Так же давай. Жестковато. Хотя, ребят, в целом мы вот в Чулково ездили, Серега был Вот на сейчас о одной чем говорил? атмосфере. Сейчас Ага. о чем говорил. Здесь будет еще масло после снятия пружины. Здесь еще нормально масло в любом случае. Угу. Ну как, миллиметров 5-10 точно. Сойдет. Вот, мы все ездили примерно на одной атмосфере, и даже на 62-й прогрессии было, в принципе, мягко, но можно еще сделать мягче. И вот интересно, будет мягко или будет мягко и будет пробиваться? Об этом мы расскажем чуточку позже. Пока что вот такой экспериментик. У Сереги 62-я линейка точно будет хорошо. Вот вопрос по поводу меня. Соответственно, зачем нужен канцелярский нож? Желательно вот эти резьбы все почистить, потому что они обычно в фиксаторе. И лучше, чтобы оно было чистенькое, чтобы закручивалось нормально. В общем, с этой стороны нормально, с другой стороны было совсем его много. Много различных говен. Также здесь тоже желательно хотя бы так прочистить. В целом более-менее сойдет. Можно, конечно, в идеал вычистить, но совсем Продуть еще, неудобно. да, можно. Ну, сейчас это еще не первый раз, когда колесо поедет в лес, поэтому Да не, это на это не влияет. не влияет, да? А, ну, тем более тогда. А пружинки у меня там. Или, это, подожди, а мы сейчас Серегина, получается, меняем. Не мое. Все, Не да, твоё, тогда все да. правильно. Здесь вот 62-я линейка для сравнения. Также для сравнения, это заводская пружина, 62-я прогрессия на Patents. Это 62-я линейка от Сергея Дубакова. Видно, что здесь витки становятся жестче, здесь они везде равномерные. Молодой человек с батарейкой пришел. Мойки здесь нету, уходите отсюда. Молодой человек, уходите. Куда вы пошли? Сервис не здесь, молодой человек. Сервис не Шоурум. здесь. Пружинка, соответственно, просто ставится. Да? Нет. Лучше как-нибудь так, чтобы меньше было крутить. Далее нужно вставить ключ на 16 и начинаем прокручивать, чтобы стали доступны все витки. Так уже будет достаточно. Далее очень важно, где у нас деталь, вкручиваем ее на несколько витков. Это вот эта регулировочка, Да, да? это регулировка. Ее Мгм. легко сломать, если по незнанию делать. На пару витков буквально, чтобы она здесь держалась. Также начинаем крутить. Пока что без усилия, очень аккуратно. Нам нужно понять, что регулировка встала в паз. Так, вот здесь пошла туже. Допустим, я использую обычный свой ключ. При закручивании одновременно пытаться проворачивать. Так, вот, все. Вот это интересный момент, кстати, это непросто. По неопытности, да, можно вот это вот Внимательно все. работает.
Можно закручивать дальше. Далее проверить, чтобы было от 17 до 20 щелчков при регулировке. Так, соответственно, проверяем. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18. Вот, есть четкий стоп. Также в обратную сторону должно быть 18 щелчков. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 14, 15, 16, 17 и 18. Все щелчки есть. Так, сейчас, секундочку. Не бит, не крашен. Ну, кстати, грязь, видишь, как свет не застревал. Вот. И крышку немножко покоцала. Да, да, видно, что коцки есть от грязи. Ну, это камни, ветки, глина, вот оно все так. Вот эти вот места. Мгм. Ничего с этим уже не сделаешь. Крышки снимаются, можно покрасить, если что. Соответственно, не сказал бы, что это прямо обязательно, но я предпочитаю наносить сюда немножко фиксатора резьбы. Буквально капельку. И штук размазать. Так. Берем дальше ключик на 32. Все. Так, лучше, Подтянуть, да, чуть-чуть? да, на всякий случай. Угу. Так, вынимаем. Все, закручено, витков не видно, все нормально. А сейчас без съемки можно проверить. Все нормально, да. Отставляем, вычищаем аморт, чтобы не было никакой грязи. Также смотрим, что стопорное кольцо находится в пазу, что сальник стоит не криво. Это весьма важно. Вот. И можно уже смазывать. Так, смазка у меня силиконовая Molykote 33 Light. Велосипедная, да, которая? Нет, это другая. А, уже другая. Да, в тот раз был которая была? Flowbike. Flowbike, да, была, я Это помню. мне понравилось больше. Чем понравилось больше? Страйкивание как будто бы на ней лучше, чем на флоубайке. М-м. Намазываем густо. То есть на флоубайке и так уже хорошее страйкивание. Здесь должно быть еще лучше. Так. Так, соответственно, мы намазали. А вот и наш обед. А что это такое, Серег? 3 пиццы. Молодчина. Выглядит вкусно. Так, на всякий случай. Да, хорошо. Остатки смазки убираем с пыльника. Но здесь все равно никакущая. Или пыльник просто вставляется. Берем еще смазки. Не знаю, я предпочитаю использовать много смазки. Это очень хорошо, на самом деле. Лишним никогда Мало не не будет. бывает, да. Да. Потому что вот у Можно, конечно, завода... забивать, да, прям совсем целиком, но это уже тоже бессмысленно.
что лишнее Перерасход быстро, будет, да. выдавливается. Мгм. У завода, как вы, ребят, видите, маловато было смазки. Ее, по сути, нет завода. Слушай, а вот то, что ее нет с завода, вот когда Амор там, да, вот понятно, он там работает, царапины там где-то внутри остаются, как вот на трубах там, на мастере, на Нет, Т4, нету, да, такого? Нет, такого точно не будет. Ну, это хорошо. Вот, соответственно, как-то так. Очень выглядит вкусненько, прям как наша пицца. Так, далее аккуратным движением вставляем. Видно сразу, что Амор, соответственно, ходит легко. Да, он работает сейчас замечательно. Всё. Дальше можно заливать масло. Так, амортизатор в сборе. Заливаем масло. Соответственно, у нас лавр 2,5В. Штука подтекает. Да, ребят, ну мы вот такое будем масло использовать, вы тоже можете использовать такое 125 масло. миллилитров Паттонс. В Линкс и в Шмель идет 150 миллилитров. Так, потихонечку. Можно даже приподнять. Слева получается 62 прогрессия, справа 62 линейка с заменой масла 2,5 и заменой пружины от Дани. Ну, вот этот, по ощущениям, работает мягко. На котором я стою. Вес, ребят, у вас примерно одинаковый? У меня 74. 75-76. Ну да, очень сильно ощущается разница. Что здесь мягко? Здесь она прям такая тугая и газненькая. Это вы еще 58-ю линейку не вот пробовали? Там, вот там прям она очень хорошо ходит. Очень приятно. Слушай, разница есть. Давайте дальше собирать. Тут как будто прям аж, Закусывает, да. да, вот вверху прям закусывает. Ну вот понятно, что там еще грязи, наверное, накидано. Чешпат высокий прикольный. Я тебе говорила, да, он очень прикольный. Сейчас соберем, покатаешься. Ребят, ну вот у нас финалочка. Сережа своего паттонса натирает полиролью. Ну, так сказать, хоть 5 минут он будет чистый. Вот. Ну, кстати, пережил он это неплохо. Тут вот небольшие видны такие как царапины из-за грязи с камнями, по которым он летал вчера. Но во всем остальном вполне себе он выглядит хорошо. Пробег 712 километров. Настало время обзора. Итак, с вами был Серега. Пока, ребят. Даня. Монстр по замене масла, по замене пружины. Убийца. Даня портит колеса. Да все тут тотал. Восстановлению подлежат они. Один и другой. Пробег 184. Можно на помойку уже. Все, не работает. Брызговичок пережил, кстати. Брызговичок не переклеивали. Смотрите, просто какая красота, да? О, да. Серега на майские праздники. Что лучше может быть, чем натереть свое колесо? Ребят, надеемся, вам этот ролик был полезным. Спасибо вам за просмотр. С наступающими вас праздниками. А мы поехали месить дальше грязь и глину. И увидимся 17 числа в Ромашково. О, хорошо. Супер, да? Да, тебе хорошо стало. Прям нравится. Вот это тоже готов. Супер. Мягенький? Да, сейчас будем ставить обвес, упоры. Шарк по ACR с амортизацией. Слушай, ну это прям вообще Саше очень понравится. Он прям такой мягкий-мягкий стал. Спасибо тебе большое, Дань, за то, что ты сегодня сделал.
Даня приехал из Воронежа специально, чтобы поменять масло и пружину. 100%.